машина, капли ты гранишь, залито солнцем, и по капризу расположение его зенита струятся тени рельефа к низу, струятся тени, кресты и клетки, воображение рисует сразу цветы, листья, стволы и ветки какой-то кроны, допустим, вяза и не вяза другого древа, под ним стоят, как на страже брат. Пузатый лев, прислонившись слева, и лев худой, притулившись справа. Пузатый лев говорит худому, что жизнь теперь началась такая, что по неволе уйдешь из дома, а тот как будто ему кивает. Под ними знаки вчерашней даты, в рисунках символов незнакомых, напоминающие горбатых и экзотических насекомых. Они рассеялись, сначала сбито, но друг за друга, цепляясь крепче, стекают в землю с боков гранита, как подобает забытой речи. Упал и сбит человек от пьянства, глядят прохожие из-под лобья. Он камнерез и его богатство, одно лишь собственное надгробье. Опять с тех пор, как ушел из дома, ему прекрасная фея снится и умоляет сходить под ногу, купить линет цветного синца, сходить под ногу, купить линет цветного синца.